Я зарит мой дом, я пойму, пришла весна. И наконец ушла та угрюмая зима. И тают за окном надоевшие снега. Жизнь расцвела и краски обрела земля. И где-то там вдали слышна трель соловья. Но и она мне была бы не нужна, если бы рядом со мной не было бы тебя. Ведь весна — это любви пора, когда люди готовы идти на безумство ради этого чувства в омут с головой окунуться. И быть рядом лишь с одной, той, с кем жизнь свою хотел бы прожить, с кем мог бы обо всем забыть и просто любить, и мечту свою в жизнь воплотить, жениться и много детишек родить. А мне вот повезло, я нашел такую, прижимаю к себе и крепко целую. Ее люблю я до мурашек на коже, знаю, она меня тоже, и ничто не тревожит мою душу, когда я рядом с ней. Вижу ее улыбку и сразу веселей, и я скажу, дорогая, я люблю тебя. Наслаждайся, ведь это наша весна. Стоило давно понять и перестать душу свою терзать, взять ее за руку и прошептать: дорогая, я хочу твоим мужем стать. Знаю, не подарок, но прошу, поверь, любовь моя, что я изменюсь ради тебя, и будет длиться вечно наша история. Между небом и землей, где-то далеко с тобой, освещенные луной, будем мы, ангел мой. Снова ты и я, моя отрада, мы вместе, и этому мы очень рады. Ты словно с неба мне дана в награду, и поверь, родная, мне большего не надо. И я счастлив, что я встретил тебя. Если бы ты знала, как мне дорога твоя улыбка, твои бездонные глаза, словно картинка, очаровала ты меня. Ты моя судьба, я это знаю, и часто с тобой по бульварам гуляя, я представляю, как лет через 10 с нами уже будут гулять наши дети. И благодарю Бога за то, что мы смогли чувство этой теплой любви обрести, позабыть о всех невзгодах и печалях, просто жить жизнью, наслаждаясь. Вот за что я люблю это время года, ведь жизнью...